Hey! Nope. Лексус, это ты? Зачем так орешь? Как зачем? Март за окном. Все коты поют свои весенние песенки. Вообще-то уже апрель. Ладно, последний разок. Что происходит? Что же происходит? Это же землетрясение! Бежим! Землетрясение – это подземные толчки и колебания земной поверхности. Вот это я устроил. Okay. Oh yeah! Nice. Help! Help! Oh my gosh! Что это было, а? Ураган – это атмосферный вихрь или сильный ветер очень больших размеров со скоростью ветра до 120 км в час. Cool. Oh yeah. Ну что, пойдем пообедаем? Yummy. Извержение вулкана! Думай. О, идея! Oh yeah. Дождик, приходи. Дождик, приходи. Oh no. Такое явление называется ливень. Сильный проливной дождь с крупными каплями. Cool. Oh yeah. Только наводнения нам не хватало. Наводнение – это затопление определенной территории в результате подъема уровня воды. Мама, смотри! Oh yeah. Awesome. Oh yeah. Cool. Nice. Да, вот так и познакомишься с природными явлениями. I've got an idea! Dun, da, da, da. Yummy! А это радуга, тоже природное явление. Обычно появляется после дождя. Мне тоже кусочек радуги дайте попробовать.